Дорогие друзья, мы продолжаем наше общение на тему любовь и влюбленность. Любовь и страсть. Вот у меня господин или пастор Александр и Татьяна, вот из моих исследований я здесь записал себе такую фразу, что все-таки в нашем обществе большей популярности, по-моему, все-таки пользует страсть, влюбленность, чем любовь. Мне кажется, что все-таки выигрывает в этой битве, в этой борьбе любви и влюбленности все-таки выигрывает не любовь, по-моему, а страсть. И большинство людей, которые даже заявляют о том, что они любят друг друга, как практика и исследования показывают, что, оказывается, это манипуляция слов. Практика потом показывает, что это вовсе не любовь, а страсть, влюбленность. Почему тогда 8 из 10 браков распадаются? Значит, не любовь все-таки. Значит, страсть все-таки выигрывает у любви. В чем сила страсти? И я думал, что все-таки у страсти есть своя сила. Вот у меня здесь я написал, что сила страсти все-таки заключается в том, что страсть, в отличие от любви, дает, прилагает и дает, наверное, скорее всего, прилагает и дает все-таки мгновенное удовлетворение, мгновенное удовлетворенность. Конечно, другое дело, какие последствия потом идут за это мгновенное, сиюминутное удовлетворение. Это уже второй вопрос. В отличие от любви, где нет гарантии, что у тебя будет сиюминутное, именно мгновенное такое удовлетворение. Это все-таки плюс или минус. И почему она тогда так плачевно заканчивается? Если это есть сила и преимущество страсти в том, что человек получает кайф сразу. В чем сила? Почему выигрывает в нашем обществе? Почему все-таки люди будут идти на страсть, чем ждать? Почему все-таки люди больше увлечены страстью, чем искать любовь? В чем сила страсти? Почему страсть в нашем обществе выигрывает? Или вы не согласны, что страсть выигрывает? Мне кажется, что вы... Философски слишком. Вы копнули фактически суть вопроса. Потому что я говорил в прошлой передаче такое выражение «фастфудовое общество». Вы копнули фактически в философию современного общества. А все современное общество имеет сразу и сейчас то, что ты хочешь. Тебе достаточно... Микроволновка? Да. Мобильный телефон. Ты позвонил, заказал пиццу, и она будет тут же. Готовить не надо, да? Да. Там фирмы между собой спорят, кто быстрее будет тебе доставлять пиццу. Ты зашел в интернет, сделал покупку, и компании спорят, чтобы быстрее и качественно ее выполнить. Тебе не нужно платить цену ни за что. И мы это переводим на жизнь, получается. И на любовь. Мы проецируем это во все сферы жизни. Если я сижу дома, я нажал пульт, и у меня включилось все, от света до жалюзей. То есть я могу управлять миром, нажимая одну кнопку, при этом не делая никаких усилий, абсолютно. И реклама, телевидение, они как бы подогревают этот образ жизни как классику жанра. Это современное общество. Я бы даже сказала, не подогревают, а насаждают. Во-первых, очень мало кто в семье может объяснить, что такое любовь. А еще меньше кто может сказать, я чувствую себя любимым постоянно. То есть я не просто знаю, что меня мама любит и папа, а я в своей семье чувствую себя любимым. Это единицы. Объяснить, допустим, ребенку или подростку, что такое любовь, вообще мало кто может. И дети растут в таком мире окружающем, когда вот то, что пастор Александр говорит, тебе все доступно. Нажал кнопку и доступно. Реклама
основана на похоти, на вожделении. Даже реклама строительных материалов – это, полуобнаженная девушка в строительной каске с кирпичом в руке. Это правда так. Телевидение, фильмы, все, что хотите, реклама на телевидении, реклама на бигбордах, все пропагандируется только быстро доступное, быстрое удовлетворение, мне все доступно, я хочу сейчас, и я это получаю, начиная от дома, заканчивая сексуальными отношениями. Поэтому просто среда окружающая такова, что так оно и должно быть. Пропагандируется так. Может быть, оно и должно быть так, если бы не те последствия, которые... Это я отвечаю на вопрос, есть ли сила вот в том, что вы Страсти. сказали, в страсти. Сила есть в страсти, но Есть все-таки сила, да? есть сила. Но что человек чувствует после того, как он получил то, что он хотел? Удовлетворен ли он? Ему надо еще следующий раз. Да. Он опять хочет чего-то следующего. То есть это ненасытимо получается. Я думаю, что большинство людей скажут, что они получают удовлетворение. Им удобно и уютно. Им так классно. Им не надо думать. Но проблема, ту, которую вы сейчас приоткрыли, что страсть ненасытима. Это как наркотик. Первый раз ты бесплатно пользуешься, а потом ты увеличиваешь дозу, потому что тебе мало. Получается, у жадности два имени. Давай, тебе мало. И вот почему мир сегодня страдает такой болезнью, как вещизм или вещицизм. Когда вещи, то есть я купил одну куртку, надо еще другую, еще круче, машина, вроде новая, но еще новее. Также в отношении секса, также в отношении любви. Все хочется самое новое, самое современное. То, что приносит мгновенное удовлетворение с моей плоти, моим очам, моему комфорту. Похоть очей, похоть плоти и гордость житейская. И вот эти три аспекта сегодня преобладают над ценностями любви. Но это же только то, что человек пытается заполнить пустоту внутри. Ее не заполнишь вещами. Это только любовью можно наполнить. Поэтому в любом случае, да, у страсти есть сила, но наполняет ли она тебя внутри? Но здесь еще есть одна проблема. Ведь мы живем в мире гуманизма, где гомо сапиенс возведен в эталон Бога, где человек сам себе Бог. И все, что нравится человеку, все, что хочется человеку, ты можешь брать. И это называемая свобода. То есть, соответственно, когда над человеком нету Бога, то он никогда не закончит процесс удовлетворения. Он всегда будет хотеть... Это проблема Эдемского сада. Скушай и будешь как Бог. И вот эта вот потребность гуманизма, гомо сапиенса, человека разумного, все больше и больше брать и усовершенствоваться, никогда не закончится. И то, что он чувствует внутри, он уже на это даже не смотрит, потому что приход у него пошел, дозняк. Он взял что-то от жизни. Еще хочу. Наверное, это и объясняет слова Иисуса, что в последнее время во многих будет охладевать любовь из-за увеличения беззакония. То есть вот это вот все, что мы называем, оно убивает любовь в людях настоящую. Значит, в чем это плохо-то? Это получается плохо, потому что все-таки страсть и влюбленность не дает удовлетворение. Зачем тогда жениться? Зачем тогда иметь отношения, если я получу только сиюминутное удовлетворение и не получу постоянное удовлетворение или постоянное счастье? Потому что вы говорили, что любовь, страсть ненасытима. Если она ненасытима, значит, мне надо постоянно гнаться, погоне за страстью, постоянная страсть. Значит, я должен гнаться. Тогда выход в чем заключается? Выход заключается в том, чтобы подождать и искать настоящую любовь. И чтобы не попадаться на искушение, просто удовлетвориться сиюминутной страстью. Чтобы, наоборот, выяснить, что такое любовь, и действительно подождать, пока я не найду такого человека, кого я смогу от всего сердца любить и любить по-настоящему, и кому я смогу давать. Может быть, тогда это мне даст удовлетворение надолго, чем сиюминутное удовлетворение. Это с одной стороны. С другой стороны, надо же все-таки прилагать людям выход. Если, допустим, фастфуд, это то же самое пицца, микроволновка, она дает действительно удовлетворение моей потребности в данный момент. Я кушал. Но что я кушал?
я же не кушал, допустим, овощи, это не овощи, это вам не фрукты, это, и мы знаем, что это чревато. Эти фастфуды, они потом порождают и ожирение, и другие проблемы питания, которые потом порождают более серьезные последствия. То же самое в любви, в взаимоотношениях, в браке, что и порождает более серьезно. Но если я буду кушать то, что более естественное, более органическая еда, более естественное, ближе, тогда человек растет, ребенок растет более здоровым. Это все равно не бургеры, не это самое, не фастфуды. И получается в любви то же самое. Если я хочу строить более крепкое отношение, расти крепкие, здоровые дети, которые будут адекватные, значит мне лучше подождать любовь и дождаться любви. И потом строить это все на основании более прочное, основании любви, чем на основании страсти. Но это вот мои размышления вслух. Мы продолжим эту передачу уже в следующей передаче. Будьте благословенны.